Москве приходил вечер Колмановского. Вот, ну, и меня попросили родственники поучаствовать в этом вечере. Вот. Я выбрала себе две песни. Это «Вальс о вальсе» и песню «За окошком света мало». И я исполнила эту песню. И знаете, я думала, что ж мне нельзя свой репертуар? Говорит, что, а мне мама целоваться не лет, 18 лет, ничего подобного. Это историческая песня. Там с продолжением. Поэтому, я думаю, многие знают эту песню. Жизнь этой песни дала Людмила Георгиевна Зыкина. Она была первой исполнительницей. Ну и потом вот уже звучит эта замечательная песня. Музыка Колмановского, стихи Ваншенкина «За окошком света мало». Поем все вместе! Не катаюсь, но...